Ни за что больше не поеду в Берлин. Мы хотели заехать в Берлин, но оказывается сегодня в Берлине велосипедный день и все дороги перекрыты. Не то, что просто какие-то центральные магистрали, а перекрыты все хайвеи на подъезду к Берлину. Ну, не знаю, сегодня что там будет происходить, мы так и не узнали у полиции, потому что они не очень хорошо все-таки изъясняются по-английски. Но мы попали в огромную пробку, простояли, наверное, час и пытаемся сейчас выбраться обратно на трассу. Как оказалось, решение заехать в Берлин было большой ошибкой. В этот день весь центр города, нет, не так, все автострады на подъезде к Берлину были перекрыты из-за веломарафона. Все из-за тебя! Все из-за тебя! И вот еще одна! Германия встретила нас кефиром с матрешками и умными туалетами. В Германии мы остановились в Нюрнбурге, втором по величине городе Баварии. Вечером отправились изучать окрестности. А утром пошли в центр города пряников и баварских колбасок. На четвертый день Джин уже совсем освоилась в машине, выбегала на стоянках, а потом сама запрыгивала в авто. Иногда сидела за рулем. Чтобы спасаться от жары, купили собаке охлаждающий коврик. Лежать на нем действительно приятно, особенно когда температура за окном перешагивала 30-градусную отметку. Лион. Из всех городов на пути он нам понравился больше всего. Наверное, потому что уж очень похож на Питер. Тебя не взяли, ушли в туалет, тебя не взяли. Еще несколько часов, и мы в Испании. К вечеру добрались до Барселоны. На этом завершился первый этап нашего путешествия. Но самое интересное еще впереди.